Доброго ранку. Вівторок, 26 липня, і надзвичайно насичений вийшов у нас сьогодні. Ефір. Говоримо про народні види мистецтва. Зокрема, зараз будемо говорити про мистецтво танцю. Причому не просто про мистецтво танцю, а про мистецтво танцю, яке покірне людям у будь-якому віці. Да, у нас в нашій студії сьогодні. Микола Троян, це художній керівник ветеранів народного ансамблю танцю світанок Полтавського будинку науки і техніки залізничників. А також учасник учасники цього ансамблю Андрій Білокінь та Людмила Мухамедзянова. Доброго ранку Доброго вам раді вас бачити в нашій студії. Доброго. Дійсно складається завжди стереотипне таке уявлення про те, що танцювальний колектив це такі, от там дівчата, хлопці, які там. Скажімо так, у віці там 20-30 років, які десь танцюються. От коли вас бачу, дійсно. Ну, по-перше, коли побачив ваше обличчя, я зрозумів, що все-таки да, це правда. Значить, ви точно танцюєте, значить, це у вас добре, тому що ви молоді і красиві, незалежно від того, скільки вам років. А от це найголовніше, але все ж таки, давайте поговоримо про те, як все починалося от саме ансамбль ветеранів танцю танцювального колективу Світана. Ну, я думаю, что я могу сказать, да, Коля, как это все начиналось. Начиналось это... В 2014 году, ровно 14 февраля, мы решили собраться. Но до этого мы много лет собирались, и вообще наш коллектив с большой историей. Он создан еще в 1947 году, и начинался он и не нами, и до нас, и одним из участников был Николай Дмитриевич наш, и вот и я, и подруги мои, которые еще в 1971 году мы получили звание Народного ансамбля танца. И вот каждые пять лет мы собирались на юбилей. У нас было одной мечтой, но вот как бы нам собраться, чтобы начать заниматься по-серьезному. Ну и вот в один из таких дней 14 февраля 2014 года. Инициатива была и от Николая Дмитриевича, и от руководства Железной дороги, в частности, от нашей участницы тоже. Нам очень повезло, у нас такие участники. Она танцевала с нами, Марина Юрьевна Маслак. Вот с ее подачи, так сказать, мы начали заниматься. Конечно, было вначале, мы собрались, два поколения. Вот мы с Николаем Дмитриевичем, так сказать, более раннее поколение. Вот Андрей уже после нас. Да, более позднее. Да, мы так друг к другу присматривались, как же так, мы, такая разница в возрасте. Но так получилось и сложилось, что мы теперь... Да, станцевались, и мы теперь одна команда, можно сказать. А сколько участников за зараз? Ну, у нас около 20 участников. Вот, немножко больше женщин девочек, мы друг друга все называем девочки <laughs> и мальчики. Нам говорят, что вот у молодости есть один недостаток, она очень быстро проходит. То на наших репетициях мы возвращаемся в нашу ну, молодость. Продолжите да, молодость. и потому мы все девочки и мальчики. Ну, <laughs> коллега Дмитрович, <laughs> вот. на пытание все-таки до вас. Вы танцуете. Все життя, можно сказать так, и вы. Стоїте у джерел цього колективу, ви були керівником і ще раніше. От як з'явилася саме ідея а, поновити, поновити діяльність і зробити ансамбль ветеранів? Ідея з'явилася після 60-ліття колективу. Я звернувся до управління нашого полтавського ділення дороги, mm. створити колектив. Так, да, так, да, ми, со, ми согласні, согласні, согласні. Год проходит, я в это время уже ушел в академию работать, то пригласили в Аграрную Академию. И в 2014 году звонок, я поднимаю. Я говорю, Дмитрий, Марина Юрина, все, есть добро на это самое. Я, говорю, подождите, добро это как? Фитнес-клуб или как? Добро? У нас тогда давайте я к вам приду, кажу, в кабинет, и там все решим эту проблему. Прихожу. Не, добро, создание коллектива с участием, с фестивалем, с выступлением. Хуй, только за. Кучася. я буквально через пять минут звоню. Все молчат. Так коллектив мы создаем ветеранов. Что правда? Ку правда. И буквально через три дня я не ждал. Восемь пар пришло за 8 пар. Я говорю, мальчики, девочки, что серьезно? Ну ты же сказал, и мы пришли серьезное намерение Вот так мы создался коллектив. Я да, можно сказать, фанаты да, народного да. танца, те, которых в памяти это, это все осталось. Это те, которые протанцевали, тоже там год, два, и так встретили. О, здравствуй. Смотришь, а кто? Ты танцевал у вас полгода. ну знаете, люди, которые действительно там по 15, по 20 лет танцевали. В принципі, те, що ви поновили роботу, це все не дарма, тому що ви показуєте відмінні результати виступати на різноманітних фестивалях і підтвердженням тому є те, що ви нещодавно повернулися з Македонії. Да, взагалі, той факт, що ну, да, ми от... не танцювали деякі по 40 років, деякі по 30 років, Вот. Но тем не менее, так сказать, Нет, да, и память, и, наверное, мышечная какая-то память, это все со временем вернулось, и это же не просто так выйти на сцену, походить. Так. Мы так поняли, что мы нравимся зрителям, нам аплодируют и ждут наших выступлений, особенно там на нашем краю, так сказать, во дворце бывшем железнодорожников. Даже по именам помнят и говорят, вот мы пойдем на трояна посмотреть. Поначалу, конечно, ну, было, да. было, трудновато. Конечно. Я хоть немножко в академии, такие раза в неделю занятия, как на русском языке, полную ножку. Вы подумайте, урок полный, ну, урок у нас идет платить специально, родорев. Ну, в первый день, я как, потом провел полную ногу, потом проходит. Боже мой, у меня же вот миленькая. Ну, потом пошла, пошла, пошла на І от ця поїздка, звісно. Розкажіть детальніше нам про це фестиваль, чи це конкурс. Як взагалі а, прийняли рішення взяти участь? Чи хто можливо запросив? Значить, перший раз ми в 2015 році дали запрос в Чехословакію. І нам туди пройшов Ну, Ми ж написали нашу, 50 там, чим то середній візроч, нам відповідь туда. Ми дуже благодарні. но у нас юношеский фестиваль, мы в первый раз, мы mm -hmm. у нас юношеский, но мы очень довольны, что такой есть, есть коллектив. Ну, ну паспортаж в подделы, mm -hmm. ладно, отпустили это, будем думать дальше. Тут раз поездка в ребенку, mm -hmm. это же полтавский отделение, узел на все туда приглашает. Сказали, подождите во дворце сейчас приедет там пять человек из Харькова филармонии и Поедем в ребенку все. Автобус. Мы выходим, уже сели, поехали. Потом на обратном пути эти филармонии нам рассказывают. Там заслуженные артисты. Нам сказали, будет ехать народная там танца Свитанок. Мы думали, что мы кажут, мы сидим, автобусе, выходят. Мы смотрим. Дедушки, Мальчики, бабушки. дедушки и бабушки. Он думает, вот это коллектив народа, что же они будут делать что там? Они будут что делать, они будут делать? Да, да. И потом, когда мы увидели вас уже на сцене в процессе работы... Да, были поражены тем, да, что в таком да. возрасте мы, можно мы не думали, что да. вот вот такое будет. То же самое было и на фестивале в этом Вохриде. Тоже, ну, приехали, там 8 коллективов было с Македонии, и со Словении, и с Турции, с Болгарии. С Украины это... вы единый коллектив. И со Львова ага, детки. там Львова uh -huh. детки, а мы ветеранов Ну, Ветерану uh -huh. ну, смотрим, такие люди, ну это ну, же, мы же ну, В Оказывается, мы были там, там все были первачки. Это фестивале вали, нам выдали вот это диплом, выдали uh -huh. нас, нам выдали диплом-сертификат. Вот это uh -huh. называется, а диплом-сертификат. То есть уже с участием в дальнейшем фестивале, уже в официальном в официальном выступлении уже на фестивале. Уже. Угу. Mm -hmm. Вот так, 10 международный да. э, фестиваль народного танца, соответственно, на Охридских Вилли, Охрид Македония. Озеро бачили, Охрид? Да. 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 сказать, что Да. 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 там. Да. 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 А, а поверх эта вода идет по поверху. Какая причина? Они до сих пор эти. Я хочу вернуться к тому, как мы попали же на этот фестиваль. Мы а должны так. отдать должное нашему главному спонсору. И нам повезло в том, что этот спонсор один из нас оказался участник, наш да. участник. Это Валерий Шулика, это комплекс гостиничный называется «Палаццо». Палаццо. Вот эта идея пришла к нему, он по компьютеру на это все вышел, нашел. Он все это прекрасно организовал, чем оставил время Николаю Дмитриевичу только для, для творческой работы. Он всегда знал, когда нам надо покушать, когда нам надо отдохнуть. Это прекрасные организаторы, и мы ему безмерно благодарны за то, что благодаря ему у нас получилась такая поездка, которая нас подстегнула вообще в смысле творческом, в смысле том, что мы кому-то нужны, что мы интересны и... Вот. Ну А сколько раз в неделю у вас отбываются зустрічи, репетиции? Ну, два раза в неделю это стабильно, а до поездки в Македонию мы занимались три раза, так сказать, усиленно. Если вот. какое-то ответственное мероприятие, то мы можем да, заниматься Да, и чаще. Мы можем, да, да, и чаще заниматься. Конечно, надо, да, потому что должное... хочется выйти на сцену не просто так, понимаете, как, чтобы на нас посмотрели и все. Хочется показать, показать какой-то класс, какую-то высоту, чтобы равнялись и смотрели, чтобы людям нравилось. Чтобы а, приходили, а скільки приглашали. Год... А сколько годин репетиція репетиция взагалі, в среднем? Ну, часа полтора. Mm -hmm. Часа полтора, где-то. Mm -hmm. вот, хотя мы согласны и на большие, но не всегда получается. Ну, по субботам, и... по субботам, там два, два пять, два десять, а так. Ну, там субботы немножко больше, надо. Ну, все собираются. Учитывая, есть... что мы уже взрослые люди, у всех семьи. Ну, и я так говорю, надо... да. И тут и надо, надо, сумасшед сумасшед надо отдать должное вот женам наших э, мальчиков и мужьям наших девочек, которые нас понимают, э, которые приветствуют занятия этим э, нашим увлечением. Вот большое им спасибо. И <laughs> это вот это... по поводу вот этих э, мальчиков и девочек. Когда мы уже стали участвовать в фестивале, уже пришли. И Игорь, да? Сын этого. А, да-да. Организатор. Организатор. Вот сын и отец они вместе в этом фестивале. Танцевали мы первый номер «Пяткивочки». Мы выходим, и он сразу в зале. Так нас смотрит. Ну вы, бабушки, дедушки, дали. То мы идем, то мы готовимся на, на второй номер только опять выходит, выходит. Ну и вы дяди и тети дали. там третий номер, номер такой у нас. зажатый Да. А стоит так, у него. Первый раз вижу. Вы мальчики и девочки. вот ну, там коллективы тоже были. Так, ну у них по быту, по балканской, это он такие легкий подтатовочка, mm -hmm. а мы взяли. Ну, когда вы танцуете, вы молодшие. то есть с каждым танцем это все же таки, а, мабуть, а, так, видно оточуючи. Чем... Первый, первый танец mm -hmm. дедушки, бабушки, потом дяди, тети, а потом мальчики, девочки. Мальчики. Вообще, okay. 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 надо сказать, <laughs> когда объявляли Вот они же на своём языке там объявляли. Вот слышим "Світанок". Зал уже, можно сказать, неистовствует. Уже аплодисменты начинаются, крики. Нам это было настолько приятно. Подтримка. Да, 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 поддержка такая и кричат "Ukraine, Ukraine, Ukraine бегут, все бегут посмотреть, что ж там Украина ещё раз <рес> <рес> выдаст". <Ви>, <рес> Я так розумію, що після цієї поїздки у вас тепер вже очі горять, відповідно, ще кудись поїхати хочеться. Да, конечно, очі горят, но у нас такое время что без спонсоров никуда же ну, аэроната что... э фестиваля он проводит македония проводит и в европе и над, уже он как будто пригласил нас на ноябрь месяц это так пока фестиваль в вена прага и будапешт вот этот Трех городах, Именно в Трех, угу. Именно угу. в трех ордах. это мы были три дня, а там восемь дней. Угу. То, -то вот. есть запрошение уже запрошением живет Уже, 8, да, вот это вот. Уже, уже будет официальный уже мы уже будем участвовать в конкурсной проекте. Мы просто как первочки нам это диплом церковь выдали, а теперь угу. уже официально уже... Ну, сейчас же думаем же над этой проблемой, потому мы что... На да. Да, да, нас же... Да. Над 20... 5 мая был концерт в Пионеров. Там юбилей был Барвинка, ну и нас туда. Там внук да, мой, внук спасибо, мой пляшет, там сказать, 20 пионеров уже. Тут, тут, в эти ветеранов дочка мне пляшет. И тут нас пригласили. По тоже и Валера как ходил, и я туда, чтобы нас взяли туда. И только я прошу, пожалуйста, нас поставьте вторыми, после ваших. Угу. У них молдавские, и у нас молдавцы. Пожалуйста. У нас первые поставили тогда. Но ну, я не о том, что когда мы вышли, как вот это в Охреде зал кричал, зал весь встал. Да, зал Вместе встал, с мэром. Да, да, да. Все встали, и, и все знаете, 4 минуты... Мы, да, даже... 4 минуты мы... И потом после этого я ну ковру туда. И это Валентина. Валентина, давай Кстати, большое ей спасибо за то, говорит, что она нас Николай, пригласила. Ну, мы до сих пор от вас, не знаю, в восторге. Как вы вы? То а я спросил, нас вторыми ставьте. Ну и мы в захвате, мы говорили, ваши, что, вы, да, что вы произвели в Полтаве фурор. Да. Еще да. раз я выражаю благодарность Валентине Давыдовне. И вот я помню, даже со сцены было видно глаза нашего мэра, с каким он восторгом и удивлением смотрел на нас. То хотелось бы к нему обратиться, чтобы он не забыл, что мы ему понравились, и может быть какую-то помощь, от него, на так поездочку. сказать, да, на поездку. На поездочку. Вот. И вообще, кто хочет принять, может, участие в спонсорстве над нами. Потому что, мне кажется, такой коллектив в нашей области единственный, где возраст колеблется Уникальный. после вот, да. 40 и, и до 70, так ну, почти. Николай да, Дмитриевич у нас, Дмитрич, у нас самый, скоро самый будет у нас отмечать. 41. Да. девочка. Да. Самый. И самый Наша старший Аливочка. мальчик. Не самый будем. старший мальчик Николай Дмитриевич да, у нас, да. На следующий год у, у него 40, будет да? юбилей, а самое да, главное да, будет 40. юбилей нашего коллектива. Нашему а коллективу следующего? будет 70 лет. Ничего вот нет, мы нет. тоже хотим подготовиться, сделать свою программу наших ветеранов. И достойно, ветеранов. Выступить. И достойно. И. выступить обязательно, да. Так, ну що ж, ми бажаємо вам дійсно, щоб всі ваші плани, а плані у вас я бачу надзвичайно багато. Нехай здійсняться. Ще раз звертаємося до меценатів і спонсорів. Будь ласка, зверніть увагу на колектив ветеранів. Відповідно, танцювальну колективу світанок. Вони варті того, щоб підтримки і вашої підтримки, і звісно, щоб показати своє танцювальне мистецтво не тільки в Україні, але й за кордоном. Ну це думаю, надзвичайно важлива місія. Ну а, а, а відтай... в якому пользує з моментом, можна. такое вот приглашение в эфире Давайте. к тем людям, которые когда-то танцевали, особенно Давайте. мужская половина этих увлеченных людей. Мы приглашаем их к нам. Пусть приходят, и они да, получат... Пусть да, пусть не боятся, все получится. У нас все мальчики, девочки, так что да, это нормально. Все получится. У нас очень хороший коллектив. И вот э, в данный момент нам действительно немножко не хватает, потому что жизнь берет свое. Тот заболел, тот у того еще что-то. Именно мужская год, часть уже, уже, нашего тяжело, коллектива. Конечно. Так что приходите к нам. Все, мы вас все, приглашаем. Все участники «Святанку», да, будь руки руки, будь ласка, приходьте до...

E, как там говорили трусцой от інфаркт? То ми приглашаємо танцюйте, от інфаркт. Надзвичайно чудово гасло, да, мені здається. Продовжуйте свою молодість um, танцюючи. Ми дякуємо вам за хороший настрій. Дійсно, бажаємо вам зустріти вообще не тільки 70-річний ювілей світанку. Дивіться, далі у вас п'ятирічний має бути ювілей вашого колективу ветеранів. Да? Потім десятирічний да, ювілей, п'ятнадцятирічний да, да. і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Ну а там далі сімдесят десятилеття до до ми доживемо. Да, Так, ни в каком разе не встречает. И вам спасибо.